Привет! Вы никак не можете одеть на собаку ошейник? При виде ошейника ваша собака постоянно куда-то убегает, и эти казаки-разбойники вам порядком надоели? Тогда это видео для вас. Меня зовут Светлана Соколова, я профессиональный кинолог из Сибири, где училась и работала много лет. Сейчас я живу и работаю в США. Итак, для приучения к ошейнику нам нужна голодная собака и нам нужен ошейник. Ошейник я предпочитаю брать вот такого плана, то есть по манере полуудавки. К нему удобно приучать за счет того, что не надо вошкаться с застежками, то есть вы одели ошейник одной рукой, а потом просто за поводочек потянули, и он застегнулся. Нам нужна голодная собака. Если собака вдруг отказывается от еды, хотя вот вроде мы думаем, что она голодная, да, она должна вроде как хотеть есть, но ни еда, ни вкусняшки ее не интересуют. Здесь два варианта. Либо она перекормленная, либо она больна. Если собака перекормлена, то надо просто выждать время, либо снизить пайку. А если она больна, нужно обратиться к ветеринару. Эта методика подходит для любой собаки, независимо от породы, независимо от возраста. Это может быть щенок, это может быть взрослая собака, это может быть дичок, которого мы принесли с улицы. Неважно, какая собака, вариант один. Через пищевой инстинкт, да, через еду и через положительные впечатления. То есть мы пойдем методом замены впечатлений. У собаки на ошейник были какие-то нехорошие впечатления, мы их заменяем на положительные впечатления. Вырабатываем тем самым рефлекс. Появляется лампочка, да, у собачки текут слюни. Появляется ошейник, собака готова уже принимать пищу. Соответственно, у собаки на ошейник будут положительные эмоции. Каким образом мы это будем делать? Важно выстроить дистанцию от ошейника до собаки. Если собака с каким-то богатым жизненным опытом, и для нее ошейник это какой-то дикий страх, то тогда мы выбираем расстояние максимально далеко. То есть рука под нос собаки с едой, да, с вкусной едой, и начинаем привлекать внимание собаки. Как только собака сконцентрировалась на еде, она тычется у вас в руку, хочет еды, в этот момент появляется далеко-далеко, появляется из-за спины ошейник, и мы начинаем выкармливать еду. И потихоньку, раз за разом, не форсируя события, ошейник приближается все ближе, ближе, ближе и ближе к морде собаки. Если у собаки нет негативных впечатлений от ошейника, и он просто начинает беситься при виде ошейника и не подходит к рукам, то тогда здесь вариант такой. Ошейник одевается на руку, либо максимально далеко смотрим, да, от восприятия собаки. Может быть, если вы сразу повешаете, допустим, вот сюда ошейник, то собака не сконцентрируется на еде, а будет все равно переводить внимание на ошейник. А нам нужно максимальную концентрацию на руке, чтобы собака уткнулась в руку и больше ничего не замечала. Поэтому ошейник убираем максимально далеко и прокармливаем. Кормим, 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 а ошейник потихонечку сползает. Раз за разом тихонечку сползает. И нам нужно довести до момента, когда рука под носом у собаки, ошейник висит возле носа собаки на руке, а собака не обращает внимания на ошейник. Вот это ключевая точка, откуда уже начинается одевание ошейника. Да, еще немаловажный фактор, что мы занимаемся с собакой только в спокойных условиях, когда ни на что собака не отвлекается. То есть не должно быть куча детей рядом, не должны быть там куча кошек, других собак. То есть вы один на один с собакой, чтобы собака не отвлекалась. И немаловажный еще момент, который я не проговорила, это то, что мы начинаем кормить собаку, сконцентрировав собаку на руке, когда ошейника еще нет, то есть он спрятан. Вот вы его спрятали, вы собаку сконцентрировали, и только потом ошейник появляется, и собака прокармливается. Кормим, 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 после чего прекратили кормить, и ошейник ушел. То есть у собаки должна быть четкая связь. Наличие ошейника дает ей еду. Что касаемо следующего этапа, когда мы уже начинаем приучать к одеванию. То есть сначала мы впечатление закладывали на ошейник, а теперь мы именно впечатление закладываем на одевание ошейника.
То есть как мы будем работать? Вот ошейник, вот собака стоит у нас, в руке у нас еда, и ошейник находится вот близко к морде собаки, но мы еще не одеваем. Вот ошейник появился, мы начали кормить. Кормим собаку, собака кушает, по чуть-чуть выгрызает из руки. Так, товарищ. И мы делаем вот такую вещь. Мы начинаем одевать на голову собаки, но не до ушей только. И при этом кормим. За уши мы не натягиваем. Опускаем, еды нет. Опять одеваем, собака концентрирована на руке, до ушей. Одели, кормим. И опять спускаем вниз. Одели, кормим. И опять спускаем. То есть именно подкрепляем момент, когда ошейник на голове у собаки. Кормим и спускаем. Теперь мы делаем вот так. То есть мы показываем ошейник, а рука чуть-чуть ближе к нам. То есть у нас ошейник как препятствие. И собака просовывает морду сама в ошейник и кушает. Одевает и кушает. То есть нам нужно добиться, когда собака сама хочет засунуть морду в ошейник. Вот она засунула, получила еду. И это все надо делать очень-очень постепенно. Не должно быть форсировано. Как только собака начинает переводить внимание на ошейник и как-то негативно это воспринимать, то мы сразу откатываемся на шаг назад. То есть ошейник, и собака сразу начинает носом нырять в ошейник. Показываем ошейник, рука вот здесь находится. Не надо сильно руку убирать, не надо вот здесь держать, рука вот. И он начинает залазить в ошейник, потому что у него выбора немного. Он видит цель и пытается влезть в ошейник. Дальше опять подсовываем руку под нос и уже одеваем ошейник через уши. То есть мы уже пропускаем уши и кормим. У собаки ошейник на шее, мы накармливаем собаку. Молодец, хорошо. И снимаем ошейник. Все, еды нет, ошейника нет. Опять появился ошейник. Собака, как правило, уже сразу ныряет сама. И в этот момент мы одеваем ошейник и кормим. И накармливаем. И как только у нас еда осталась, там последняя корминка, мы убираем ошейник. Не должно быть так, что собака одела ошейник, вы кормили, съели все, и у вас нечем концентрировать собаку. И, как правило, собака начинает сразу же обращать внимание на ошейник. Сразу начинаются вот эти почесы лапами, поэтому такого не должно быть. У нас всегда должна оставаться хотя бы одна корминка для того, чтобы концентрация с руки не уходила. И вот таким образом мы приучаем к тому, чтобы одевание ошейника было для собаки положительным. Следующим этапом, вот собака научилась одевать ошейник сама. Мы делаем уже без наведения рукой, просто показываем ошейник, и собака начинает нырять. Опять показываем ошейник, собака ныряет и получает еду. И у собаки складывается закономерность, что ошейник, если появился, нужно в него нырнуть. Нырнула, получила еду. Не торопитесь без руки сразу одеть собаке на морду ошейник. Вот достаточно того, что без руки с едой собака ныряет, она уже получает еду. И только как только стало вот это поведение устойчивым, то есть вот мы показываем ошейник, и собака сама заскакивает в ошейник и смотрит, когда дадите еду. Вот именно в этот момент мы можем уже одевать и накармливать. Снимать, и еды нет. Опять показываем, одеваем и накармливаем. И кормим собаку.
И вот в этот уже момент, когда уже собака сама одевает ошейник, здесь можно оставить ошейник и просто периодически подкармливать. И собака, зная, что у вас еда, она уже привыкла уже без еды воспринимать ошейник хорошо, так скажем, отсроченный платеж такой, уже поняла, что будет отсроченный платеж, то можно просто, так скажем, сокращать временной интервал от выдачи еды. То есть мы одели и периодически подкармливаем. Таким образом мы формируем положительное впечатление и вырабатываем условный рефлекс. Постепенно еда выдается все меньше и меньше, и вскоре можно отказаться совсем от еды. Если это видео было вам полезно, ставьте лайк, подписывайтесь на канал, делитесь в комментариях, у кого что получилось, какие были трудности, какие-то, может быть, возникли вопросы. Я вам обязательно отвечу и постараюсь максимально раскрыть дополнительные какие-то темы, которые у вас возникают. А в следующих видео я обязательно расскажу и покажу, как еще можно воспользоваться таким действенным методом, как замена впечатления, и в каких ситуациях он 100% поможет.